Тугие и тактильные свечи с неплохим звучанием. Встречайте! Классический MX переключатель. Трехпиновый стандарт. Подойдет под пятипиновую базу. Подсветка обычная без усиления. Материал стема – полиацеталь. Верхняя крышка – поликарбонат, нижняя – нейлон. Несмотря на то, что материалы свечей часто повторяются, звук может отличаться из-за строения и примесей в материале. Общий ход нажатия – 3,2 мм. Ход до срабатывания – 2,2 мм. Стем без дополнительных стенок, но есть прорезь фиксации. С таким фиксатором кнопка лучше держится на свече. Направляющие в нижней крышке стандартные. Смазать в таком переключателе можно все стороны. Пружины бывают 15 и 20 мм. Стоит свободно, и основание можно не смазывать, чтобы не разводить лишнюю грязь. Из особенностей переключатель выделяет сила нажатия 67 грамм и слегка кремовое звучание. Свечи с завода немного обработаны жидкой смазкой. Тайпинг на АК-650. Приятного прослушивания.